Я Лагунова Нина, первая жена погибшего Лагунова Дмитрия Анатольевича. Он не мог просто так сидеть, смотреть по телевизору, как гибнут наши ребята. Он каждый раз ездил когда на восток и волонтером возил и медицинскую помощь, и продукты, и одежду, и бронежилеты. Он смотрел, как ребятам там тяжело, и проходить мимо он не мог. И поэтому он поехал туда. К сожалению, его не стало. Но осталось его продолжение, мы все его помним. Меня зовут Лагунов Алексей Дмитриевич. Я сын Лагунова Дмитрия Анатольевича. Я горжусь своим отцом, да. Я пошел бы тоже защищать Украину. смех украинцев, там, тех же львовян, и киевлян, и всех и дать как, веру даже вот, тем украинцам, которые уехали из страны, что вот, Украина встанет на ноги, и в Украине все будет прекрасно.